там где находится университет Трампа в Голландии, он ходит в топ-100 университетов по миру. Потом у меня есть как партнер лаборатория в Германии, возле Франкфурта, которая тестирует биосовместимость этих самых мембран, то есть как они контактируют с кровью. И вообще есть ли реакция организма на эти мембраны, как долго мы их можем использовать для фильтрования крови. Потом есть университет Тулузы, который там тоже задействован, и изучают на то, как, какие токсины и как, как оптимизировать они мембраны. И поэтому, например, я беру свой материал, еду в тузы, изучаю, какая мне нужна полистость, какая нужна поверхность, какая гладкость поверхности и так далее, ну, чтобы понять у нас, как мне оптимизировать сам процесс фильтрования крови. Ну и последнее производство находится в Италии, в Булонии. То есть это как бы главная цель. А они платят нам за то, чтобы эти мембраны имели какой-то коммерческий интерес. То есть конечный а а да. Ну конечно, естественно. То есть это не так, что всем любопытных можно фильтровать кровью, Это довольно большой коммерческий интерес. У людей, которые их отказали почки, довольно много, и их надо как-то поддерживать, пока они не найдут донора взамен. На а, ну, собственно, это все с моей биографией, так коротко. А, мы еще... Прошлым, прошлым летом я выиграл степень юдатора в Германии и провел лето в Берлине. Там было довольно прикольно. То есть, а, а, опять, а, опять же... Если хорошо учиться и быть немножко наглым, то есть скромным нельзя быть, это вот на совет на будущее. Если вам родители говорят, будьте более скромными, они говорят, вам неправильно. Надо быть немного наглым. То есть вот даже вот, когда подат, я когда подавался, я говорю, я хочу у вас учиться, дать мне деньги. мы немного поговорили, они мне выделили небольшой степень, ничего чего мне в принципе хватало на то, чтобы пожить в То есть меня это вполне устраивает, это хорошая строчка моего резюме, лишнее образование и мне еще за это То есть Отлично. То есть немного смелости. У вас у всех есть доступ к интернету, вы все умеете прекрасно им пользоваться. То есть английский. А, То есть английский. А, английский само собой. То есть английский надо знать, это просто must. То есть в любом случае. И знание английского языка в Европе уже никого не удивишь, так что желательно, кроме английского, еще какой-то местный язык. Из разряда французский или немецкий. Так, это кто-то из вас учит еще второй язык. Там многие. То есть, собственно, вы можете посмотреть, какая страна вам нравится, где вы хотите учиться. Там возможностей намного больше. То есть вот даже вот как так сказать? Просто выбирайте страну, где вы хотите жить, честно. То есть, где вам нравится, где вам нравятся люди. Если вы путешествовали по Европе, это прекрасно, значит, вы уже плюс-минус знаете, как, как оно там за границей. Вы не были рождены деревом, то есть это не обязательно, что вы должны всю жизнь быть в Украине и работать на великой будущей стране. Вы можете уехать учиться и потом уже решать для себя, хотите вы вернуться в Украину или просто остаться за границей. Ну, чем там лучше? Чем там лучше? Да. Ну, например, жизнь. Жизнь лучше. Ну, а я в не боюсь, плане, я не боюсь, плане химии? В плане химии? А у меня абсолютно нет никаких лимитов на мой ресурс. То есть, что бы я ни хотел. У меня, у меня вниз по лестнице от моего кабинета находится СЭМ, который я могу пользоваться в любой момент, когда я захочу, чего я, в принципе, не могу особо представить в Украине. То есть есть NMR, то есть ну, рутинный NMR. То есть взял образец, пошел, от, померил. Это не так, что у нас надо, например, даже в определенной науке и так далее, надо пойти с кем-то договориться, и они тебе снимут. То есть... — Через месяц. — Через месяц в лучшем случае. То есть я что-то синтезировал, схватил, побежал на NMR, померил тут же. То есть с этим абсолютно проблем нет. То есть работа идет гораздо быстрее, гораздо легче, финансовых лимитов гораздо меньше. То есть если тебе нужен какой-то специфический прибор, там АФМ, там, померить не знаю, проводимость или еще чего-либо, что, что угодно, в принципе, Но это очень легко можно организовать и довольно быстро. Если у вас есть какие-то идеи, люди всегда к ним открыты. Потому что в Украине в основном вам говорят, чем вам заниматься. То есть, если у вас есть какая-то классная идея, вы просто подходите и «я хочу делать что-то, я это отлично делаю». В, в Украине надо получить удобрение какого-то старенького дяди, дя... которому уже лет 70 и которому, в принципе, долго. Вот именно. А там возраст руководителя какой? А, моему руководителю 47 лет, он фуд-профессор, он, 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 он из Греции и он очень классный человек. А сколько работать? Вот и сколько ты работаешь? мой официальный день 8 рабочих, 8 рабочих часов. Ну, время от времени я работаю чуть меньше, время от времени я работаю гораздо раз больше. День. По своему желанию? По своему желанию, конечно. То есть от меня требуют 40 часов проработать в неделю, и в принципе им все равно, как я это сделаю. Хоть 40 часов подряд, а потом неделю отдыхать. А вообще для поступления какой возраст нужен? Ну, должен быть. Ну, Возрастов возраст никаких нету. То есть, когда, когда я поступил на мастера, то есть мне тогда было 23 года, самый младший мой мне было 10. А вот если сразу в восемьдесят, то за первый курс а, Возрастных ограничений нет. Проблема нет, он, он просто имеет в виду то, что если ему не будет 18 лет, а если он уже лет, то ему нужен две да? комнаты. Разрешение родителей, скорее. То есть с разрешением родителя можно обращаться? А, скорее, скорее всего, да. Я, я просто не верю, мне к сожалению, не подавался. Это, наверное, зависит от страны, скорее. Ну, может, зависеть от страны, но, ну, например, если это Франция, Германия и так далее, то есть я знаю, что многие люди просто поступали на первый курс, и как-то как у них это получалось, и безопасно. То есть степень не дается, вы все время, в принципе, живете на кампусе, то есть это университет, это там же общежитие, то есть особо никакой опасности для вашей жизни нет. А во время учебы сколько времени у вас длился рабочий день? Учебный день. Ой, ну у нас максимально было... У нас было в два раза меньше пар, чем в Украине. То есть меньше пар, но учились мы гораздо больше. Ну вот сама подготовка сколько времени занимала? А, ну, сколько мне время. дали деньги, мне надо было учиться хорошо, то я учился очень много. Все время. Денис, можно это? А рейтинги как ты? Рейтинги я, я закончил ну, в первой пятерке. То есть точно не знаю. То есть мне дали мой французский рейтинг, это 16,8 из 20. Что в принципе отличие с какими-то там с Ну, вот есть, чем из, -за этих стран, где легче было, ну не где бы было интереснее всего. В каком университете? Голландия. В Голландия. В Голландии. В Голландии? очень нравится. Ну вот такой момент. Вот расскажи немножко о этих достижениях тех науки в Голландии, чего у нас тут нет. Ой, ну это. Что? Что? Мне не <связывается> Этот рассказ про шприц, который они изобрели там а, да. то, то есть, ну, наш университет довольно знаменитый нанолаб, то есть у нас есть нанолаборатория, которая самая большая и самая станцируемая. И там делают разные разработки, из разряда на микроповерхности делают всякие микрофигурки, микрошприцы и так далее. То есть из разряда нашего лаборатории был разработан микрошприц, там где эти вот иголки были несколько микрометров длину. То есть в принципе при, э, не до кожи, он может врыскать лекарства, но он не достигает еще нервных окончаний, то есть э, ничего не чувствует, не чувствуется боль такого плана. Ну, было довольно интересно. Ну, там довольно много, и поэтому я хотел бы, конечно же, привести какие-то... Виртуальная презентация из-за по, по интернету, по ютубу, там и, да, интернет, и, есть, то, доступ, и, а, есть? Да, а, есть? а, есть. а и тут делал, а, делал. А, Ну, там, ну, знаю, какой -то. там делали, например, иглы из У меня просто я не знаю, как да. Кремезем, ребята, крапива, чего колется? Вот там, там СО2, вот этот кремезем есть. Вот из-за этого э, О, прокалывает, ты. да. Вот поэтому, наверное, они эту идею и воплотили. Скорее всего, это я этим к сожалению не занимался. Mm -hmm. Что еще? Mm -hmm. <laughs> <laughs> я не как, главный руководитель. Да, как, как, какое основное качество для вот, молодых ребят, которым нужно вот? Ну, и несколько таких вот качеств, которые являются главницей для успешного обучения, с вашей точки зрения. Да, с моей точки зрения, да. как я уже говорил, надо немножко наглость. Ну, наглость, да. То, то есть надо, ну, кроме наглости, надо, вот, честно, учитесь хорошо, действительно хорошо учитесь. Чуды, запишите. Это не потому, что ваши родители хотят, чтобы вы много чего знали. Угу. Это, это вам реально пригодится. То есть, чем больше вы знаний, тем более в конкурентны на рынке труда. То же самое идет насчет получения стипендий в вузы за границу. Чем больше вы знаете, тем более вы сильны как специалист, и тем меньше им надо вас обучить, чтобы вы стать сильно хорошим специалистом. И они в этом заинтересованы. То есть даст довольно много людей на одной и ту же стипендии, и надо отобрать кого-то. И они выберут, конечно же, лучшего. Поэтому учитесь лучше всех. Что еще? Будьте самостоятельны, будьте инициативны. То есть вам никто не поможет. Вам помогать никто никто не поможет и никто не будет. То есть вы должны все делать сами. Разве там не будет таких общих каких-то разработок? Корпоративный проект имеется в виду, это, где группа работает. Это Конечно будет, но чтобы попасть туда, опять же, вы должны быть абсолютно самостоятельны. и представлять собой что-то. И собой представлять что-то. Кроме mm -hmm. того, если вы подаетесь в какую-то маленькую группу, если там компания в 15 человек занимается какой-то разработкой, вы должны еще очень сильно цениться, если вы имеете какие-то интересы, кроме учебы. Любой интерес, музыка, спорт, музыка. спорт, да, да, да. спорт красиво танцуете, когда едете на лыжах, рисуете граффити, не знаю, что угодно. То есть, чтобы вы, кроме того, что вы хороший ученый, у вас должна быть еще нормальная социальная жизнь. То есть это тоже важно. То есть учеба это не все в жизни. Должно учиться хорошо, но не забывать еще про личную жизнь, про свои интересы. А спорт как? Ну, спорт, спорт прекрасно. То есть любой вид спорта, который вы только можете себе представить, они вам дадут возможность им заниматься. Профессиональным тренером, с чем угодно и абсолютно залезть mm -hmm. То есть все, что вам только не придет в голову. Ну, в какой-то мере. Там, где -то, где -то Конечно же да. можно определить какой-то спорт, который да, там да, нет, в основном можно. университеты очень сильно обращают, чтобы вы вступили в какую-то спортивную ассоциацию, чтобы вы сильно общались с другими людьми, чтобы у вас были еще какие-то Ну И тем образом, кстати, вы зарабатываете да. все много связей в будущем. Связи помогают, наверное, даже больше, чем хорошие оценки в школе. Денис, расскажи про летнюю школу. А, как какую? Есть? Ну, ну, которые хотя бы те, которые ты посещал. Ой, я был в Берлине. Ну, это, вот летом. это была очень интересная летняя школа. А что на ней? Вот расскажи. Ну вот летняя школа, это две недели, да? А, было чуть больше двух недель, mm -hmm. а, три недели. А, но я там пробовал где-то месяц. Mm -hmm. а, то, то есть ну для меня был вариант посмотреть Берлин. Кстати. В качестве кого был? Вот. Студент. Mm -hmm. То есть я, я написал mm -hmm. фонд Да, сказал, что я хочу быть на этой летней школе, сказал, что mm -hmm. не могли бы ли вы простанцировать это все? То есть присоединение надо в культурной форме. На культурный фон. Немного пообщались, и не согласились за меня заплатить. То есть это было параллельно два гранта. Один тот, который вы имеете в Голландии на. Этот это, грант это специфически для того, чтобы я учился в Европе. Угу. А этот грант просто летом я должен был, по идее, отдыхать дома. Ну, я, я решил, ну что я... Ну, отдыхать не хочу. Ну, как бы там имеется в виду, что у вас было два финансирования, да? Да, параллельно было два финансирования. И чем занимались? А, та, там была летняя школа по химии инженерии. Mm -hmm. То есть в данном случае то, что мы занимаемся химией, все эти вот синтезы, это все, конечно, хорошо. Но то, чтобы это в жизни, построить какой-то завод, который будет на этом зарабатывать деньги, это совсем другая история. То есть надо учитывать теплообменники, какая температура поддерживать, как э, подвозить сырье, как увозить сырье и так далее. То есть это ну, меня очень интересовало. А это я туда и записался сколько стоят катализаторы, как их восстанавливать, если реакция постоянно непрерывная, как их туда, -туда доставать, стать обратно от реактора и так далее. То есть очень есть много аспектов, которые просто не покрываются обычными курсами, например, то, что вы учите какую-то реакцию из компонента А каким-то образом получается компонент Б. Это все хорошо, но как это все поставить в промышленно, чтобы это было постоянно, чтобы это было минимум энергетических затрат? Экология, экология, максимальный выход, потом самая большая проблема, это же, конечно же, очистка, поскольку на бумаге такой выглядит хорошо, но в итоге вы получаете, например, 90% и 10% загрязнение все остальное. И надо как-то отделить А от Б. то есть много аспектов, которые надо просто рассмотреть еще... Но он был закончен, такой проект? там, просто давались идеи, а, понятно. То, то, то есть, понятно. если интересно, вы можете посмотреть. Например, uh -huh. э, супер CO2, например. с помощью него очень легко делать экстракцию. То есть, э, CO2 сжимается, при 78 атмосферах и 30 градусах он становится жидким. То есть, э, мы экстракировали что-то, например, так получается кофе без кофеина. Экстракировали что-то, на две атмосферы понизили давление, он испарился Соответственно, все, что он экстрагировал, мы спокойно выделили, потом обратно его сжали и так далее. Это все хорошо, но есть огромная проблема с компрессорами, например. И вот рассматривалось, как это все сделать так, чтобы оно было как в промышленности. Потом... Э, теплообменники там рассматривались из ряда, то есть как рассчитать правильный объем теплообменника. А какая нужна поверхность теплообменника, чтобы там, поддерживать какую-то температуру, нагревать, охлаждать и так далее. То есть сколько, как минимизировать затраты, как сделать это все, чтобы, например, если где-то у вас идет реакция с выходом тепла, как это тепло использовать для того, чтобы подогревать что-то другое, например, если вы параллельно еще дистилляция делать, то, например, можно использовать тепло от этой реакции для того, чтобы дистиллировать какое-то другое вещество. То есть такого, То есть оптимизация производства. То есть в основном вся наука довольно-таки вот в Европе мне что очень нравится, это то, что наука вся очень практичная. То есть, опять же, научный интерес, конечно, прекрасно, но в свободное время. То есть вас будут учить именно то, что вам может пригодиться в жизни. И опять же, что мне очень нравится, там учат вам столько тому, на что вы поступали, в говоря. Если вы на химию, вас будут учить химии. Там не будет как у нас история Украины, ЛБЖД, культуры, экономики, социологии, еще 25 ненужных вам жизненных предметов. Денис в этой летней школе только химики были или физики вот на этой программе? А, в основном были все химии uh -huh. То есть я был химик, то есть у меня я занимаюсь мембранной инженерией. То есть это больше как материаловедение, химия и химинженерия То есть это все как-то так связано и получается мембрана инженерия. Uh -huh. Я туда подался, потому что у меня там были довольно интересные, там одна из тем была, это мембранные биореакторы, то есть из ряда самый простой способ, вам про это, наверное, сто раз рассказывали, как очистить какие-то продукты или воду от чего-то, это просто воду э, загнали в какую-то огромную бочку, кинули бактерии, бактерии этим полакомились, и, в принципе, вода чистая. Но надо это все как-то фильтровать. И как сделать этот процесс, и фильтруется это обычно через мембраны. То есть, в принципе, в школе вам можно а но это не да. так просто. А обратный осмос это уже цель. Тоже мембрана, да, да, тоже, да. да. Но тоже, если вы хотите идеально чистую воду, то это обратным осмосом надо делать. Ну и в основном обратный осмос он прекрасен тем, что в принципе его можно спокойно устанавливать в любые дома. Например, если вы хотите, чтобы ваши вашей пятиэтажке или пятиэтажке была вода, вы всем домом э, скидываетесь, ставите обратно осматическую кнопку при входе в ваш дом, и, соответственно, у вас будет не ржавая вода из крана, а всегда идеально чистая вода. То есть за это придется платить немного дополнительной на электроэнергии, но я думаю, оно стоит. А я, когда у вас стоимость такой после... Я не знаю. Да, но если Я думаю, если взврашиваться за пятиэтажным домом, то не, не особо дорого. Гораздо дешевле, чем покупать минеральную воду в бутылку. бутылку. Однозначно, да. Или пить э, лекарства. Это точно. Единственная проблема у нас с обратно водой это в том, что она действительно идеально чистая, то есть у нее вообще никаких солей нету. То есть почти себя... Минерализаторы ставят поэтому есть несколько вариантов. А, или вы ее смешите с той водой, от, от которой вы очистили, Другой yeah. вариант okay. А обычно так и делается, что 85% воды, которая очистится, проходит через обратно косметическую установку, она получается идеально чистая, и 20% забрасывается обратно. Чтобы, а, чтобы какое-то количество солей, кальция и магнитики было. Что жесткость воды она, кроме того, что ужасно плохая, она еще вам нужна как главный источник кальция и магния. Я не думаю, что вы пьете каждый день молоко. Молодец. Кози. Да. да. Обычно, но... Угу. Да. Козу надо завести. Ну, например, промышленность не может жить без обратно физического воды. Поскольку, например, котлы и охлаждение это все надо охлаждать какой-то водой. И если вода будет иметь какую-то жидкость, то на котле будет, соответственно, нарастать налет. Налет, правильно? Mm -hmm. mm -hmm. на, будет нарастать налет, и в какой-то момент оно может все прекрасно взорваться. Поэтому надо это все очищать. И есть несколько вариантов, или с нами все производство и полностью все засоскивать, или просто очищать воду. И все обычно выбирают очищать воду. То есть для промышленности это важно. Есть, немного рекламируют свою тему. Mm -hmm. На самом деле в химии очень много прекрасных. Тем, биология, то, да. то есть инженеры в мире нужны, так что я вам рекомендую просто учиться. Запуши еще раз. В основном это физика-математическая база. И химия. Химия обязательно. Но, то, есть, то есть если вы уже поняли, что вы действительно хотите быть инженером, химиком, биологом, физиком, чем-то не было, ладно, чтобы оно вам нравилось, вы должны очень сильно учить тот предмет, который вам нужен будет, и языки. В принципе, честное слово, можно пожертвовать такими примерами, как история Украины и так далее. То есть, как, э... не вздумайте. Я сучу, конечно. Жертвовать надо. Жертвовать надо. правильно. Ну вот только, знаете, я прошу прощения, я Нормально, нормально. Нет, красиво я хочу, чтобы они поменьше игрались. Вот это самое большое преступление. Когда вы играете с черт я что вот. А, вот, это я не знаю, было ли у вас время на, на игрушки? Ну, когда я был в первом курсе, у меня только появился мой первый телефон. Ну, это понятно. Да. Ну, сейчас, по наблюдению. Наши ребята 90% времени проводят за этими играми. Кроме некогда. Ну, это я это перебил, продолжать. То есть в принципе некоторыми предметами можно пожертвовать, и я бы даже вам бы рекомендовал этим пожертвовать. То есть предметы как... Что сейчас в школе вообще ну, учится? Ничего. Вот представьте, себе, кроме физики и математики, больше ничего, Два предмета их ничем нельзя жертвы. В школе учили кучуся бреда, типа любимый свит и... Но этим они научились. <связывающие> О, это, это, они как раз таки все научились. То есть вы считаете, жить? что Достоевского Брест -брест. не надо читать? Я считаю,